Правительство Швейцарии приняло решение убрать упоминание о Боге из государственного гимна. Власти дали поручение открыть конкурс на новый текст религиозно-нейтрального гимна. Национальным гимном Швейцарии является швейцарский псалом. Он был написан священником и композитором Альберихом Цвисигом и музыкантом и поэтом Леонардом Видмером и впервые исполнен в 1841 году. С тех пор псалом часто исполнялся во время патриотических событий, но Федеральный совет неоднократно отказывался признать швейцарский псалом в качестве национального гимна. В 1961 году песнопение предварительно заменил гимн Иоханна Рудольфа Виса, написанный на музыку, очень напоминающую британский гимн «Боже, храни королеву». Факт схожести музыки с гимном Великобритании спровоцировал нескольких дипломатических инцидентов. В конце концов, после серии многочисленных референдумов в швейцарских кантонах 1 апреля 1981 года швейцарский псалом был утвержден в качестве национального гимна.